Влад сидел у окна маленького кафе, лениво мешая ложкой остывающий чай. За окном моросил дождь, и серый вечер казался еще тоскливее. Он только что закончил работу и зашел сюда, чтобы немного переждать непогоду. На столе лежала тарелка с недоеденной порцией пельменей, но аппетит к нему сегодня так и не пришел. Мысли были где-то далеко, о нем, его жизни, о том, как он застрял в рутине. Внезапно рядом раздался тонкий детский голосок. «Дяденька, вы будете доедать». Влад обернулся. Перед ним стояла худенькая девочка лет 7, в потрепанной куртке, с большими темными глазами. Мокрые волосы липли к вискам, ботинки были слишком большими и явно чужими. Она стояла неловко, переминаясь с ноги на ногу, и смотрела на его тарелку. «Нет», — тихо ответил он, — «садись». Не раздумывая, Влад подвинул к ней тарелку и позвал официантку. «Принесите, пожалуйста, еще горячего. И чаю». Девочка схватила вилку и начала есть, будто боялась, что ее сейчас прогонят или заберут еду. Он наблюдал за ней и чувствовал, как внутри поднимается тяжесть. В такие моменты понимаешь, что твои собственные проблемы ничтожны по сравнению с чужой бедой. «Как тебя зовут?» – мягко спросил он. «Лиза», – прошептала она, не отрываясь от тарелки. «А где твои родители?» Она не ответила, только отвела взгляд в сторону. Он не стал давить. Пусть поест. Когда она доела, Влад достал из кармана небольшой шоколадный батончик и положил перед ней. Лиза тихо поблагодарила и опустила глаза. Они сидели так еще несколько минут, и вдруг в дверь кафе громко постучали. Стучали настойчиво, будто искали кого-то. Влад нахмурился, посмотрел на Лизу, та побледнела, как мел, и замерла. «Ты кого-то ждешь?» – спросил он. Она отрицательно покачала головой, но глаза выдали страх. Влад поднялся и направился к двери. Официантка удивленно посмотрела на него, обычно в кафе не стучат, а заходят. Он приоткрыл дверь, и в проеме показался высокий мужчина в длинном черном плаще. Лицо частично скрывало капюшон, но взгляд был холодный и цепкий. «Здесь девочка, лет 7, в старой куртке. Вы ее видели», – произнес незнакомец. Влад почувствовал, как за спиной Лиза судорожно вздохнула. «Нет», – спокойно ответил он, – «здесь только я». Мужчина задержал на нем взгляд, будто пытался прочитать правду. Потом, ничего не сказав, развернулся и ушел в дождь. Влад закрыл дверь и вернулся к столу. Лиза сидела ссутулившись, сжала в руках шоколадку так, что фантик чуть не порвался. «Кто это был?» – снова спросил он, уже мягче. Она молчала, лишь через несколько минут выдавила. Он плохой, он забрал маму, и ищет меня». Влад почувствовал, как по спине пробежал холодок. Он понимал, что теперь просто так ее оставить не сможет. «Ладно», – сказал он, – «пойдем». Он накинул на нее свой шарф, заплатил за ужин и вывел девочку в мокрый вечер. Дождь не прекращался, но теперь он казался не таким уж страшным. Страшным было то, что кто-то охотится за ребенком. Они шли молча. Лиза изредка поглядывала по сторонам, словно боялась, что тот человек появится снова. Влад понимал, впереди его ждет длинная и запутанная история, возможно, опасная. Но решение он уже принял, он не оставит ее одну. Когда они добрались до его квартиры, он усадил ее на диван и поставил чайник. Она дрожала, но старалась держаться. «Здесь ты в безопасности», — сказал он, — «но завтра мы пойдем в полицию». Лиза вдруг бросилась к нему и крепко обняла. Ее тонкие руки дрожали, но в этом объятии было что-то, что заставило его сердце сжаться. В ту ночь Влад впервые за долгое время почувствовал, что в его жизни появилось настоящее дело. Не работа, не мелкие заботы, а настоящая цель – защитить того, кто нуждается в нем. И он был готов на все, чтобы выполнить это.